Я слышал, охотники идут к нашему тайнику. Там мы храним лучшие бревна. Тайник? Как же они найдут его? Он находится далеко, на середине пруда. Его окружает терновник. Мы построили к нему пару мостов. И вот теперь к нашему тайнику идут охотники. Ясно. Конечно, никто не подумал, что у людей есть лодки, и они смогут проплыть под мостами. Откуда мне было знать? Я строитель, а не военный стратег. Я знаю одно. Нужно разрушить мосты. Только так можно остановить охотников. Не волнуйся, Рейли, я твой медведь. Я позабочусь об охотниках по-своему. Ну ладно, а ты точно с этим справишься, парень? Ну, да или нет? Ты идешь? Хорошая мысль, парень. В старости тебе будет что вспомнить и будет чем гордиться. Удачи! О боже, бобрам нужна твоя помощь. Потопи все лодки и сделай так, чтобы они не вернулись. Для этого бросай бобров на мосты. Есть, приятель! Охотники повержены! Трижды ура Бугу! Могучему Гризли! И Эллиоту, чудесному, безумно красивому оленю. Парень! Нет, нет, это не я. Мы сделали это вместе. Охотники не знали, кто их поразил. Что ж, ты свое дело сделал. Что будешь делать теперь? Ну, для начала я должен вернуться домой. Ну вот, Бук, впереди новая жизнь. Ты, я, это твоя девушка в шортах. Как же мне хочется попробовать ее печи. Что это было? Ружье? Считаешь, что ты побывал в лесу первый и последний раз в жизни, Мишка? Из твоих дружков я сделаю чучело, а пол мне будет согревать твоя шкура. Ну вот, будь паинькой, стой спокойно, чтобы я смог тебя подстрелить. Так, он должен потерять равновесие. Прячься, но тебе не сбежать. Не готова! Никто не обдурит, Шо! О, у меня казус. Я всегда тебя ненавидел. Вперед! Бросай меня! Теперь ты мой. Ну, хватит поясничать. Медведь, скажи, спокойной ночи! Нет! Эллиот? Нет!
О-о. Я тебе есть сюрприз. О. Ой! Нет. Что ж, подеремся. Ну, держись, медведь! Это подойдет. Следующая ловушка.